Гомельчане слышали мощный взрыв. Что происходит? Стрельба в витебской милиции. Есть жертвы, узнали подробности. Варварство в могилевских магазинах. В чем провинились птицы? Вы тем временем поддержите нас. Подпишитесь на канал, поставьте лайк этому видео, оставьте комментарий. Только помните о безопасности. Двух погибших участковых инспекторов милиции обнаружили накануне в Витебске. Тела находились в пункте охраны правопорядка. О случившемся сообщили в Следственном комитете, пояснив, что силовики погибли при исполнении служебных обязанностей. Причиной смерти называют неосторожное обращение с оружием. Разбирательство находится на личном контроле министра внутренних дел Кубракова. Между тем, у телеграм-канала «Витебск я гуляю» есть иная информация об обстоятельствах происшествия. Со ссылкой на свои источники региональный ресурс утверждает, что сотрудник милиции сначала застрелил напарника, а затем и себя. Известно, что обоим милиционерам было около 20 лет. Других подробностей на данный момент по этому делу пока нет. Накануне ночью многие гомельчане проснулись от звука сильного взрыва. Как сообщил региональный сайт «Флагшток», его слышали жители Новобелецкого района, областного центра, а также поселка Чонки. Детонация произошла со стороны леса южнее Гомеля, утверждают читатели ресурса. Также поступила неподтвержденная информация о сильном взрыве в районе Зябровки, который прозвучал днем ранее. Подробностей о случившемся пока нет, однако можно предположить, что взрывы связаны с дронами «Камикадзе РФ», которые регулярно сбиваются с курса и с территории Украины перемещаются в Гомельскую область. Под колесами микроавтобуса погиб школьник, перебегавший дорогу. Как сообщили в Следственном комитете, трагедия случилась накануне на проспекте Черняховского в Витебске. 9-летний мальчик побежал через проезжую часть, когда для него загорелся зеленый цвет светофора. Когда он уже почти добежал до противоположной стороны дороги, его сбил «Мерседес», которого школьник не видел из остановившихся автомобилей. В результате наезда ребенок получил тяжелые травмы. Скорая увезла пострадавшего в реанимационное отделение, где он скончался. На месте происшествия работала следственно-оперативная группа. Возбуждено уголовное дело. Жестокий способ борьбы с залетевшими в помещение птицами обнаружили посетители могилевского гипермаркета «Евроопт» на улице Гагарина. Над торговыми рядами сотрудники развесили самодельные ловушки из картонных коробок, перемотанных скотчем, с клеем и отравой внутри. Попавшие в эти конструкции воробьи умирают мучительно и медленно, но руководство магазина, похоже, это не беспокоит. Клей из ловушек нередко стекает на пол, создавая дополнительные неудобства для покупателей. Возмущенные посетители жалуются, что их обращения остаются без внимания. Зоозащитники же называют такие методы варварскими, подчеркивают, что существуют более гуманные и недорогие способы решения проблемы. Например, ультразвуковой отпугиватель птиц стоит около 200 белорусских рублей, но гипермаркет, видимо, решил сэкономить. Посольство США в Минске опубликовало видеообращение с требованием освободить Павла Северинца, а также всех остальных белорусских узников совести. Общественный активист и оппозиционный политик из Витебска вот уже более 4 лет находится под арестом. 25 мая 2021 года Северинца приговорили к 7 годам лишения свободы. А впервые политика осудили в 2005-м за организацию протестных акций. Как подчеркивается в видеообращении, Северинец известен как человек, боровшийся за права белорусов и против фальсификаций на выборах. Всего, по данным правозащитников, в настоящее время в белорусских тюрьмах и колониях находится около 1500 политзаключенных. Однако точно их количество назвать сложно. Среди тех, кто сейчас в неволе, лауреат Нобелевской премии мира Олесь Беляцкий, один из лидеров протестного движения 2020 года Мария Колесникова и блогер Сергей Тихановский.
На инкассаторов напал нетрезвый мужчина. Как сообщили в департаменте охраны, в Гомеле 39-летний посетитель торгового центра подошел к бронеавтомобилю и стал открывать дверь. Инцидент зафиксировала камера видеонаблюдения. Инкассаторы захлопнули дверь авто, и тогда мужчина подошел ко входу в магазин, где принял боевую стойку. Затем агрессивный гомельчанин с кулаками набросился на охранников торгового центра и одного из покупателей. По тревожной кнопке на место происшествия прибыли силовики и задержали подозреваемого. Хулигана доставили в милицию. По факту случившегося сейчас проводится проверка. В Беларуси осудили начальника Гродненского локомотивного депо Александра Будгусаима за взятки и содействие контрабанде сигарет в Польшу. По информации сообщества железнодорожников в Беларуси, его задержали почти год назад, после чего возбудили уголовное дело по статье о получении взятки. Суды по делу прошли еще в конце прошлого года, однако итоговый приговор и срок пока не разглашаются. Отмечается, что максимальное наказание по этой статье до 15 лет лишения свободы. По данным железнодорожников, Будгусаим получал взятки за составление графика работы таким образом, чтобы отдельные машинисты чаще ездили на международных рейсах в Польшу. Такие поездки открывали возможности для незаконного заработка за счет перевозки контрабандных сигарет. Несмотря на вынесение приговора, на официальном сайте БелЖД Александр Будгусаим до сих пор числится начальником оборотного депо Гродно. Начало этого года обещает быть теплее обычного. По прогнозам Белгидромета, в январе и феврале температура в Беларуси будет превышать климатическую норму с вероятностью 60-75%. Ожидается также увеличение количества осадков от 30 до 70% выше средней нормы. При этом рекордно теплый 2024 год, завершившийся среднегодовой температурой плюс 9,5 градусов, задает тренд на будущие месяцы. Как рассказала начальник отдела изучения изменений климата Ольга Бакланова, последнее десятилетие все чаще демонстрирует среднегодовую температуру выше 8,5 градусов, в то время как норма составляет чуть более 7. Синоптики предупреждают, что из-за частых антициклонов и нестабильности атмосферных фронтов январь и февраль могут быть дождливыми, но менее морозными, чем обычно. На коляды дети заработали крупную сумму денег. Жительница Бреста рассказала в ТикТок, как ее дети на Рождество водили козу. По ее словам, юные колядовщики сумели заработать более 5000 рублей и несколько пакетов конфет. Видео стало вирусным. За 2 дня его уже посмотрели более 400 тысяч раз. Однако многие комментаторы усомнились, что дети могли наколядовать такую внушительную сумму. Ведь для этого нужно было пройти большое количество домов, и Брест – это не богатый Дубай. Кто-то предостерег давать такую информацию открыто, потому что могут ввести новый налог. После паузы автор видео опубликовала новый ролик, где показала сам процесс колядования и сообщила, что ходила вместе с детьми, не рискнув отпускать их одних. Друзья, на канал «Маланка Экшн» возвращается реалити-шоу «Без ретуши», в котором легендарный дуэт фотографов Коноплев и Лейдик задают героям неожиданные вопросы, которые помогают увидеть их без купюр. В это воскресенье, 12 января, выйдет новая серия с преображением самого известного экскурсовода Беларуси Никиты Монича. Не пропустите. А в субботу обязательно посмотрите новый выпуск «Народ спросит». Он выйдет в 18:00 по Минску. Спасибо вам за лайки, комментарии, донаты и подписку. До встречи и живи Беларусь!